В одном селе жил когда-то пес. Всю жизнь нес он службу исправно, да вот состарился. И нюх не тот, и глаз не тот, и ноги как не свои. Хозяева у него были люди добрые, и все терпели. А терпеть-то было что? Привез как-то раз хозяин поросенка с ярмарки. Стал с телеги слезать, а под телегу уж пес залег. Ему-то на спину хозяин и слез. Пес испугался и дёру, а хозяин головой об землю брык. Да еще сверху и поросенок шлеп на него. О, дела какие! А то вот еще хозяйка из хаты выйдет, на курочек, на гусей засмотрится, а пес ей навстречу. Ну, хозяйка его не замечает, об его спотыкнется и носом в лужу плюх. Сердится потом ужасно, да шо толку-то? Так бы пса терпели и дальше, да только приключилась с ним совсем уж неприличная история. Ушли как-то раз хозяева к соседям. Ну, венца попить, повеселиться, погутарить, посудачить. Тут бы псу уши-то навострить, да во все глаза смотреть. А вон дурачок, знай себе, спать улегся. Тем вечером-то вор в хату хозяйскую и пробрался. Взял все, что хотел, цельный мешок добра унес. А пес хоть бы ухом повел, так и проспал вора. Утром хозяин, конечно же, пса из будки выудил, за околицу отвел, да еще и ногой под хвост как поддал. Мол, ступай куда хочешь, не нужны нам такие сторожа. Вот так вот. Делать нечего. Отправился пес в лес. Ничего, думает, проживу. Да только куда там? В лесу-то жить он никак не приучен. Ни белку поймать не может, ни зайца догнать. А тут еще и дождь пошел, ох! От дождя в лесу где укрыться? Ну, маялся пес целый день, маялся, я к вечеру решил. Не мила мне такая жизнь, а. Лучше уж, думает, пойду повешусь. Скрутил он себе удавочку, к веточке приладил, да, видать, не срок ему был помирать-то. Шел мимо волк. Бог помощь! Ты что, по деревьям лазишь? Да вот, птичку хотела. Ага. Да я это, гулял. Гулял. Ага. Выгнали. А помнишь, как ты меня гонял? Так я это... Ну да, работа такая. Да. А я всю жизнь тут мотаюсь, и никто мне сам косточку не даст. Я это... Теперь как я. А? Ну, да старые обиды по боку. Помирились волк и пес. Стали думать, догадать, как бы этот псу обратно в село вернуться. Думали, думали и придумали. В ту пору селяне как раз пшеницу косили. В поле всей семьей выходили от мала до велика. Дождался серый, когда парубки с косами отойдут подальше. Из кустов выбежал, до хозяйского-то карапуза и схватил. Бежит с ним по полю, к лесу, вроде как спешит. А пес следом. Такую погоню разыграли. Догнал пес волка. И ну, делать вид, будто рвет его в клочья. А сам все на поле поглядывает, не бежит ли хозяин. Дитё не помял? Да что ему делается? Ну, пока. А хозяин тут как тут. Волк, разумеется, в лес. Ну, а псу почет и уважение. О, как! И стал пес жить как прежде. Даже еще лучше. Со временем забылись прошлые неприятности, все забылось. Так прошло лето. Осень пошла,
Зима наступила, лютая. В селе свадьбы начали гулять. А где свадьбы, там веселье, шум. Ну и вкусности всякой, значит, вдоволь. Вот и хозяева свадебку играть затеяли. Дочку младшую замуж отдают. Помнил тогда пес о товарище своем сером. Каково ему сейчас одному-то в лесу? И как в беде ему волк-то помог, тоже вспомнил. Подумал пес и бегом в лес. Я это... Что? Опять? Нет, ты это, есть хочешь? Ох, и обрадовался же волк. У него второй день как росинки маковой во рту не было. Да где же ей взяться росинки-то в такой вот мороз? Привел пес волка в хату, под стол усадил, а сам давай ему со стола всякую всячину таскать. То солянку, то свининку, то галушку, то помпушку. Разморила волка с голодухи-то, да еще в тепле, да еще стопочку опрокинул. Ой, хорошо ему как стало. Сейчас спою. Пес ему еще быстрее таскать закуски начал, мол, ешь, пей, да только рта не разевай. А тут, как на грех, за столом песню затянули. Да такую славную, такую тягучую. Совсем волку стал не втерпел. А теперь точно спою. Ну и запел. Завыл, вернее. Видит пес, дело худо. Вышибут сейчас из волка дух. Сиганул он тогда под стол и давай лаять из всех сил. Волк сообразил, что к чему, из-под стола пулей вылетел и в окно шасть, а пес следом. До самой околицы бежали вместе. Только у леса и остановились, чтоб попрощаться. Ну ты это... Спасибо. Ты заходи. Если что. Вот так пес волку добром за добро отплатил.